Переконати суддів, що вони бачили далеко не найяскравіші таланти Одеси, готуються наймолодші учасники одеського відбору. Впевненості у своїх силах малечі не позичати. Умнічки, вона це лизбається. Ви такі красиві зайчики. Я буду за вас веліти. Здравствуй. Здравствуй. Как тебя звать? Меня зовут Даша. Даша, это твой коллектив? Я буду танц... выступать. Ты будешь выступать? А что ты будешь делать? Петь, танцевать? Танцевать. А это кто возле тебя? Что за зайчики? Кирилл. А сколько лет? Мне четыре. А мне Четыре? Да ты что? Ой, -ой, -ой куда ты красный зал? Они, по-моему, распрыгиваются по сцене. Давайте начинать. Мама же смотрит на тебя из зала, она ждет, пока ты видишь, что Да. Ночах, Дитка, выйди, будь ласка, давайте члены в жюри. А Ой, я сынуля. Люблю быть на первом месте. Да ладно! Все я прохожу в компьютер-игре первый уровень. Мне казалось, что ты забыл движение в танце и немножко сбился. Я правильно или я неправильно увидел? Нет, я не, не признавайся, говорим. не признавайся. А там, по-моему, сзади тебя очередь собралась. Мне кажется, они тоже что-то хотят сказать. Давай тоже их послушаем. А ты чего умеешь? Еще не понял, не разобрался, да? Получается, мы самые хорошие зайцы. <и> <и> Получается. Костя! Получается так. Влад, мы все-таки серьезные профессийные жюри. Да. Знаешь, ребята, конечно, маловаты, но есть ощущение, что если они пройдут следующий тур, они за это время успеют повзрослеть и станцевать лучше. Я говорю да. Слава. Ну как я могу отказать этим пушистым, замечательным, самым лучшим на свете зайчикам? Я говорю да. Я как член жюри теряю всякие аргументы описывать этот танец. Зайчикам я говорю да да, вы прошли. Прошли на следующий уровень, Кирилл. Следите, будет еще круче. Спасибо, зайчики. Спасибо, зайчики. Девочки, Слушайте, у вас стойный номер. Девочки, до свидания. До побачения девочки. Просто невероятные. Спасибо вам. Спасибо вам большое. Я с нетерпением жду новой встречи с вами.